Вузы Минсельхоза активно участвуют в реализации федеральной программы. Есть уже определенные результаты. Простите, пожалуйста, да. Вы что-то на совещании АПК подкашивали, мы все заволновались. У нас на следующей неделе Международный женский форум, мы вас очень ждем. Валентина Ивановна, Беспокоимся за ваше здоровье. не беспокойтесь, все нормально. Не только на COVID-19, на все остальные инфекции берут тесты практически в ежедневном режиме, что все хорошо. Просто на воздухе прохладно было, подвигался поактивнее. Ничего страшного не происходит.